Музыка сама как таковая, она бывает только хорошая или плохая, но конечно, ни, ни в коей мере, это никак не связано с какими-то попытками за счет кого-то сделать что-то. Это все-таки коммерческие радиостанции, и мы отвечаем на запросы аудитории. В связи с, позиции, с событиями на Майдане мы и так убрали всех идиозных дятлов, которые там орут о своих скрепах и, и, и так далее. Но это полное признание собственной профессиональной некомпетентности, если... Я считаю, что я пишу песни по определению худшие, чем нам предлагает наш э, этот Северный сосед. Ну, чем он, как он может не давать развиваться? Но если я написал одну песню, а вы другую, мы же будем слушать лучшую песню. Ну и все. Понимаете, это вопрос моих убеждений, моего внутреннего состояния. Я это не секрет, достаточно много разговариваю с ребятами, которые воюют. Послушайте репертуар, который поют они. Это и кино, это и ДДТ, и так далее, и так далее, и тому подобное. И рассказывать им об этом... Я в ситуации в 44-ки, очень смешная у меня была история. Значит, комбат был львовянин, а зам комбата из Луганска мы отыграли концерт там с Краза, сидим, трепимся, я говорю, ну, я же все-таки тоже когда-то был действующим журналистом, я говорю, а как вы, вот вы, ну, вы, вот, ты из Львова, там, ты из Луганска, майор и капитан, они на меня смотрят, оба, так, перестали мигать, в смысле, я говорю, ну, вы же... Вот западная Украина, это восточная, и я говорю, а как вы общаетесь, что дуракши, чумазые мужики вот с такими натруженными руками. Поэтому это все от лукавого. Я Уверен, что мы должны думать о том, чтобы Украина была единой страной. И э, ДНР, и ЛНР, и Крым рано или поздно должны быть нашими. А для этого нам, нам надо быть вместе. А вот это вот то, что происходит, это петли. Не очень красивые, как по мне. Это мое мнение.